Здравствуйте, дорогие друзья. Мы продолжаем общение с пастором Андреем Белоножко. Мы вчера с ним познакомились, и вы уже знаете, что он пришел в церковь аж в 13 лет. Это абсолютно невероятно. Вернее, 12 лет уже, вообще 12 лет, это еще малыш. Пастор Андрей, скажите, пожалуйста, что значит расти в церкви, особенно, как вы говорили вчера, по этапам? Я буду на «ты» с тобой. Как ты говорил вчера, по этапам. Как это расти в церкви с 12-летнего возраста? Но это прекрасно, и я скажу, что очень важно прийти в церковь в этом возрасте. Потому что если в этом возрасте не прийти, человек попадает под влияние негативных всяких явлений, всяких моментов. Именно в подростковом возрасте формируется человек, его мировоззрение. И по сути говоря, то, что в него будет вложено в это время, вот таким он и станет. Потому что он как губка все впитывает. И вы знаете, я могу открыто сказать и засвидетельствовать о том, что те друзья в 12 лет, с которыми я дружил в школе еще, на сегодняшний день половины из них нет живых. Потому что в этот момент, 12 лет, уже мы начинали разбойничать, хулиганством, гопстопом заниматься, забирать всякие вещи у ребят. Вот. И на тот момент, именно благодаря тому, что я покаялся, я остановился. А остальные ребята или нет живых, или они попали в колонию. И сегодня я не знаю их судьбы. То есть Бог помиловал. Ты их не видишь? Я их не вижу, я их не знаю, где они делись вообще. Ты что? Скорее всего, они или попали в тюрьму, или их нет живых. Ты что? Это же до 30 лет им еще, пацаны. Да. Слушай, вот я, ребята, братья и сестры, представьте себе, да, еще несколько лет тому назад, когда Андрей пришел в церковь, он был в детском служении. И тогда я был старшим пастором, да, и папа был лидером церкви. Теперь, представьте себе, за одно поколение, человек, который был в детском служении, уже в апостольском совете, в команде самого пастора Сандея. Представьте себе, как Бог делает церкви, пасторство Божие. И кто-то скажет, что это потому, что он сын епископа. Абсолютно нет. Это может произойти с кем угодно. Представьте себе, 17 лет тому назад, когда он был в детском служении, в этом же апостольском совете есть люди, которые в это же время были в алкогольной зависимости или даже были наркомании. Какая же разница? Если он из детского человека уже стал апостольским, или из алкоголя, или из наркомании, то того же тоже достали оттуда. Наоборот, должно быть быстрее, когда человек из церкви и растет. Вот. И мой вопрос другой к тебе. Папа и мама, пастор Анатолий и пастор Надежда, одно из их репутация в пасторстве Божьем и вообще в христианстве в Украине, это то, что им удалось стать примерными парами и родителями. То есть на них смотрят как на эталона. Допустим, пастор Сандей, он пастор Сандей, но у него нет. Мы еще не знаем, каким пастор Сандей будет как родители через 20 лет или через 10 лет. Насколько ему удастся воспитать таких детей. Мы еще не знаем, кем его дети станут. Да? Мы еще не знаем, удастся ли ему тоже, как муж и жена, сохранить семью столько же, сколько пастор Анатолий. Вот. Как папа, как ему удалось, как мама и папа, как им удалось вообще воспитать двое детей и все служат Богу. Я думаю, главное качество, которое они проявляли в моем воспитании, это, я думаю, все-таки любовь и строгость. Вот так вот вместе. И знаете, и я за это им благодарен, что и любовь, и строгость. Я благодарен им за то, что они не давали мне, знаете, выбирать неправильные вещи. Потому что, знаете, хотелось попробовать и так, и сяк. И я думаю, что у каждого молодого человека, у молодежи есть такой период, когда ты стоишь перед выбором вообще, идти дальше с Богом или нет. И такой выбор у всех есть. Я у кого не спрашиваю, такая ситуация у многих. Особенно в подростковом возрасте. Да. Таком, да? И мне очень нравилось, что родители, то есть мы идем в церковь, вы идете в церковь, все идем в церковь. У нас не было, знаете, такого выбора, что ты можешь не пойти в церковь. Мы все идем в церковь. У нас даже, как говорится, в мозгах такого не было, извилины такой не было, что не пойти в церковь. Мы все идем в церковь, мы все служим.
Вот. И благодаря тому, что было правильное воспитание, то есть я чувствовал любовь от них и также строгость, если я был в чем-то неправ. То есть они действительно воспитывали, они действительно показывали, как правильно, а как неправильно. Ты думаешь, что это сыграло тот роль, что вы оба стали благополучными? Да, именно это. Именно их отношение ко мне, к моей сестре. То есть, если нужно, мы получали. Получали и за то, что мы неправильно делали что-то. Это то, как Библия говорит, что я не жалею розга. Да, да. То есть, и я за это благодарен. Сегодня многие говорят, что воспитание должно быть каким-то, знаете, демократичным, а если он не хочет, может быть, не нужно. Еще сейчас уже говорят, что и в суд можно подать, ребенок может подать на родителей. Вы знаете, это ерунда, и это просто ни к чему не приведет. Это против даже духа Библии. Да. То есть чисто библейское воспитание у нас было. Вот. И на сегодняшний день мы своего ребенка так уже воспитываем. И имеем результаты, что она слушается нас, она понимает, если мы не разрешаем что-то делать. Точно так, как Бог. Просто многие думают, что Бог, Он демократ, хотя Бог, Он теократ, у Него одно слово. У Него так, если ты будешь служить, благословлю, не будешь служить, не благословлю. И либо благословение, либо проклятие, либо жизнь, либо смерть. Многие говорят, церковь, есть такое заблуждение, церковь, это встреча, или скажем, это собрание свободных людей. Я слышал такое заблуждение. Извините меня, но это церковь, это встреча не свободных людей, а святых людей, это во-первых. А во-вторых, Бог и церковь, это не демократия. Многие сегодня думают, никто мне ничего не должен заставлять, вот что хочу, то делаю. Послушай, если ты такой, человек такой умный, то тогда ты не можешь быть частью Царства Божьего. Потому что в Библии четко есть. Либо ты со мной, либо ты без меня. Да. Либо ты в благословении, либо в проклятии. Все. Поэтому точно так воспитывали нас родители. Я помню, были ситуации, когда мы немного уже подросли, я помню, да я могу, да я вообще такой, да я сякой. И родители могли сказать, слушай, если ты такой умный, иди на улицу. Такой могли сказать, иди найди себе квартиру, пожалуйста. То есть они давали даже свободу, говорят, то есть с нами ты будешь делать вот так и вот так. Но если ты не с нами, ты не послушен, вот иди, вот улица. Но многие родители боятся это сказать. Боятся. И в этом проблема. Вот еще ты скажешь вот таким родителям, потому что их дети на сегодняшний день в результате уже не ходят в церковь. Даже есть родители, которые приводят любовников домой к родительский дом, и папа и мама боятся, что мы не хотим, чтобы ушли, или чтобы обижались, или что-то такое. Что ты скажешь вот родителям, которые не удается приводить своих людей к Богу вот таким образом? Я думаю, что необходимо побороть страх, который присутствует в вас. Почему? Потому что результат того, что вы покрываете это, будет то, что ваш ребенок просто сядет вам на голову. То есть ребенок сядет на голову и будет погонять, манипулировать будет. И в результате это приведет к ужасным вещам. То есть к таким вещам, допустим, как ко мне приходят люди на прием, одна женщина пришла и говорит, вот до чего я, говорит, дожила, что ребенок приходит домой и говорит, мама, папа, уйдите из дома, мне тут нужно с девушкой заняться любовью. То есть когда это такое приходит? Когда мать и отец, они не воспитывают ребенка, они боятся, ладно, только чтобы не ссориться. Иногда нужно взять эту духовную розгу, иногда нужно наказать. Потому что наказание это тоже благословение. И я сегодня перед вами свидетельство того, что именно благодаря такому здравому воспитанию. Это не значит, что меня только наказывали, меня вообще мало наказывали. Но когда нужно, наказали. То есть это любовь в разных качествах. И вам не говорили, что, если ты не хочешь идти в церковь себе дома, да? Нет. То есть родителям, ты советуешь молодым родителям брать с собой. Обязательно. Даже если эти дети не хотят. Обязательно. Каждое воскресенье, домашняя группа. Берите нужно брать своих детей и идти в церковь. Вот, допустим, родители мне часто говорят, что хорошо, мы не хотим его заставлять, мы не хотим заставить, потому что пускай он сам дойдет до этого. До 16 лет они не должны иметь своего воли, своего выбора. Родители сказали, и все. Они отвечают, и по закону они отвечают. Поэтому нужно только так. Потрясающие вещи. Я думал, что, братья и сестры, что это слово должно помочь всем нам стать лучшими родителями, потому что мы видим по жизни, пастор Андрей, не только он, и его сестра также, Светлана. Будьте благословенными, продолжим это общение завтра.